Добрый день, уважаемые дамы и господа, мы с вами на канале Печи Камины, меня по-прежнему зовут Александр. Сегодня мы находимся в тестовой лаборатории компании ProMetal, и с обзором на новую печь камин нам поможет руководитель отдела продаж Андрей. Всем добрый день, зрители и подписчики, заочно ставим лайки, жмем колокольчики и посмотрите на эту красивую печь. Только растопили, это печь камин Маэстро во второй ее генерации, все знают, греются на первом камине, это у нас второй. Вторая версия, и для многих она очень похожа на большинство аналогов европейских по внешнему виду. Чем же она принципиально отличается от импортных каминов, к которым все уже давно привыкли? Во-первых, поддержим отечественного производителя. Эта печь полностью сделана в Воронеже на заводе ProMetal, за исключением стекла. Она идет из наших, получается, комплектующих и составляющих. Чугун нашего производства, шнуры тоже российского производства, только стеклышко у нас идет японское. Это стекло неокерам с двойной полировкой. И если сравнивать с аналогами, это либо бельгийские камины, это камины Давре, либо польские, это в частности Кратки, может быть Хорватия Пламен. Можно по-разному, с разными сравнивать. Наверное, это коза по массе К9, либо К6. Вот на твой профессиональный, я не знаю, взгляд, с чем можно сравнить? Она по габаритным размерам что-то среднее, наверное, между девяткой и шестеркой, если Соглашусь. мы к этому будем обращать внимание. А что касается непосредственно массы самой, то она несколько выше, чем у импортных аналогов. Скорее всего, это может говорить о толщине стенок самих. Да, все верно. И покраска, опять же, практически черные цвета, они у них такие сероватые, блеклые, а здесь наполненный цвет такой ярко черный, и очень хорошо он будет сочетаться с черными дымоходами, которые сейчас повсеместно, в принципе, используются для печей каминов, для того, чтобы это было эстетично, красиво. Плюсом ко всему, я думаю, что мы сейчас еще и проверим на регулировке горения, управляемости печи, потому что все хорошо знают, что такие печки, как коза та же, они, в общем-то, считаются дырявыми печами, и не сильно они управляются без шиберной задвижки. Насколько я предварительно знаю, эта печка отлично управляется и без шибера. От себя добавлю важным моментом то, что еще сравнивая с европейскими аналогами, все-таки это материалы. То, что европейцы чаще всего льют из асчешного чугуна, это обычный серый чугун, там 10, 15 или 20. Наша же печь выполнена полностью, наверное, наш же камин. И вот печью его не поворачивается язык назвать, из хромистого чугуна. И вторым существенным моментом то, что сколько бы я не видел европейцев, у них не цельнолитые конструкции. То есть варочная поверхность на болтовом соединении, чаще всего это стенка, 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 стенка. Даже такие, без... я не знаю, мастодонты, либо законодатели мод Вермонт, они полностью идут на болтах. Причем прям там, если без шнура их использовать, то они действительно дырявые, как ты говоришь, и сосут воздух отовсюду. Почему европейцы любят шиберы? Вообще, в принципе, в частности, это управление автомобилем путем затыкания выхлопной трубы, а не дозированием количества топливно-воздушной смеси. Мы же хотели сделать вот именно правильно, ограничить или дозировать подачу воздуха. Да, правильную подачу воздуха. Вот человек знающий. Фишка этих печей, но не только этих, а бахты в целом, Маэстро первый, тем, что конструкция цельнолитая. Европейцы все идут разборные, это говорит о том, что они могут обслуживаться, то есть реставрироваться в случае каких-то повреждений. Были ли какие-то обращения на цельнолитые конструкции? Треснуло, там дрова с водой или там со льдом засунули. То есть вот таких вот моментов не случалось ли за, так скажем, историю?
производства этих печей? Что касается чугуна, были пара случаев действительно производственного брака, были пару моментов, это транспортировка, фактически уронили портал атмосферы, портал откололся. Про цельнолитой корпус и распределение тепла. То есть чугун очень не любит зоны локального перегрева, когда вы одну часть печи греете, а другая часть печи холодная. Если у нас теплопередачи, наверное, из логики, в любом случае у цельной детали гораздо лучше, чем у составной, тем более, которая стоит через прокладку, через шнуры, потому что просто так чугун с чугуном не состыкуешься, он не идеально гладкий. Поэтому рекламации, были рекламации по покраске, что-то где-то облупилось, но краска это не гарантийный случай, плюс-минус подкрасить можно. Да, и любой. условия эксплуатации могут быть совершенно тоже разные, поэтому краска... Ухаживайте за печью, Да. и либо подкрашивайте ее регулярно. Да, то есть, если рыжики появляются, зачастую я вот сталкивался с таким моментом, дача оставляется, консервируется, человек приезжает после зимнего периода, и на печке появляются рыжики. Как правило, после нескольких протопок они сами собой уходят, а Да. те, которые не ушли, в принципе, сейчас можно из баллончика подкрасить краской, термостойкой, и печка ваша будет как новая. В общем-то, эти все моменты, они давно известны. Кто не знал, пользуйтесь этим лайфхаком. И Еще всё будет отлично. маленький тайм-аут. С этим можно делать, наверное, чугун проще подкрасить, чем обычную конструкционную сталь. То есть ржавчина на чугуне, она поверхностная, она не уходит вглубь. А если вы используете печь из ST3, из 09G2S, любой черной стали, то это уже, наверное, сложно обратимый процесс. Придется зачищать чуть ли не до живого металла. Ребята, обратите внимание, я задал все такие самые, наверное, острые вопросы, которые многих интересуют, и Андрей ответил, по-честному, все без купюр, как есть. Ну что ж, добрались мы до нашего агрегата самого. Сейчас в него заложили мы 4 стандартных таких полена. Кстати, по загрузке, в эту печку дрова можно закладывать как по горизонту, так и в длину. Собственно говоря, в длину дрова 30-35 сантиметров вполне помещаются. А вот по горизонту можно уже и побольше заложить, до 45-50 сантиметров. И топка здесь достаточно большая. Насколько я знаю, что одно вот такое полено приблизительно дает в районе 2,5-3 киловатт энергии в час при горении. Здесь сейчас у нас 4, то есть соответственно где-то приблизительно до 12 киловатт мощности. 10-12, Да. то есть примерно получается. Это при неполной загрузке. Здесь загрузка, половина, плюс-минус. Да, а сама печка по мощности... Воздухогрейку очень сложно в киловатты перевести. В среднем это 12-15 киловатт тепловой энергии у нее производительность. Вот мы буквально только что ее разожгли, может быть минут 10-15 прошло, но я вот рядышком сижу, и уже такая теплоотдача через стекло и корпус пошла. То есть вот это вот инфракрасное излучение от чугуна, оно достаточно серьезно чувствуется. Насколько близко можно поставить такую печь к возгораемым поверхностям? Потому что у многих дачи срубовые или каркасники. Насколько можно ее близко поставить? Что бы вам не рекомендовали соседи, родственники и либо еще кто-то, руководствуйтесь всегда СНИПами. То есть безопасное расстояние от любой нагревающейся поверхности печи или дымохода составляет 50 сантиметров, то есть полметра. Если у вас стена защищена, это может быть кирпичная кладка в один кирпич, любой теплоизоляционный материал, любой из силикатов кальция, то лучше не плотно к стене, для того, чтобы и печь не перегревалась, она охлаждалась, и стену очень жестко не нагревать от инфракрасного излучения. Кто-то топит печи с умом, кто-то топит в режиме кочегара. И защиту от дурака лучше,
перебдеть, грубо говоря, чем недобдеть. Поэтому до дерева это возгораемая поверхность полметра. Если у вас стена облицована каким-то теплоизолятором, то 200-250 миллиметров лучше заложить обязательно. Это очень важная информация, ребят, не пренебрегайте нормами пожарной безопасности, потому что это очень важно, и это позволяет самой печи работать гораздо дольше, чем эта работа на износ идет, и когда она зажата, кто-то пытается там кирпичом как-то обложить. Этого не нужно делать, это готовый прибор, это готовая печь-камин, которая не требует уже никаких там доработок или чего-то еще. Хотел коснуться немножечко лицевой части. Здесь мы видим на лицевой панели у нас два регулятора. Один, как я понимаю, отвечает за систему чистое стекло и подачу воздуха сверху для отсечения. Абсолютно верно. А второй направляет поток воздуха в колосниковую зону под дрова и обеспечивает, соответственно, максимальное горение. Что касается самой дверки, ну, она, так скажем, достаточно стандартная. Насколько я сейчас вижу, ручка, в общем-то, от бахты. Преемственно. Да. Здесь на лицевой части опять же орнамент у нас. Это технология литья в пенопласт, да, она позволяет нам ЛГМ, да, абсолютно верно. делать вот такие вот шикарные орнаменты на лицевой части. И это большое стекло. Оно ну, приблизительно, наверное, в половину больше, чем на Маэстро первом. Вот дай бог памяти, я подготавливал табличку, мы сравнивали в 2,5 раза больше, то есть стекло именно по квадратным сантиметрам у Маэстро второго больше, чем у Маэстро первого. Это мы проводили аналогию, то что по массе она меньше, а по стеклу она больше. Ну, то есть такой вот играли цифрами, по сути. Еще в чем важный момент, в чем мы отошли от привычной, по сути дела, модели, то что мы не делали не шторками регулировку, как у бахты, а сделали прижимными планками, как у Маэстро. Сейчас вот, когда дверь откроем, да. Мы покажем вам обязательно, как регулируется, насколько она четко и герметично регулируется. Давайте сейчас. Ее можно поддавить. Да, по сути дела. В любом случае дровяная печь это не твердотопливный котел. Полностью вы ограничить воздух не сможете. Ну, она где-то чуть-чуть будет подсасывать воздух. Но вот в таком приятном потрескивании печь может работать 4-5 часов вообще без проблем, если у вас дрова хорошего сечения. Это в частности у нас дуб, ну плюс-минус вот такие вот. И потихоньку продолжает давать тепло. Но при этом важно понимать, что когда вы печь переводите в такое медленное горение, естественно, у вас теплоотдача снижается. Поэтому не надо рассчитывать на то, что при ее максимальной мощности и на прижатых заслонках, когда дрова горят достаточно медленно, она будет способна вам отопить максимальную, так скажем, квадратуру или кубатуру. То есть все взаимосвязано. Как только мы ее придавливаем, соответственно, теплоотдача у печки уменьшается. Поэтому, ребята, кто планирует поставить такую печь на большие, так скажем, объемы и пытаться ее давить, вы должны сразу понимать, что, естественно, печка не будет справляться на таких режимах, скорее всего, мне так кажется, с заявленным объемом. Или здесь это не так? Момент какой? Ну, наверное, надо руководствоваться и здравым смыслом, и логикой. То есть, пока вы разгоняете машину до определенной скорости, естественно, происходит достаточно большая затрата топлива. Когда вы вышли на крейсерскую скорость и поставили, условно, на круиз-контроль,
экономичность машины, она, ну, то есть затраты на топливо, оно гораздо уменьшается. Вот примерно то же самое с печью. Вы прогрели, вы нагрели основную температуру, ну, там комфортно 18-20 градусов, и только потом вы можете ее переводить в режим длительного горения. Там кто-то говорит газогенерации, кто-то еще как-то, экономичный режим, скажем так. И она будет работать на поддержание, не на разгон фактически, а на поддержание. Это тоже нужно, ну, как бы учитывать. Ну, это да, это один из важных моментов. Хотелось бы сейчас ее, наверное, немножечко, так скажем, расслабить, чтобы она перешла в режим номинального горения и посмотреть на игру огня. Здесь вот, кстати, красиво. здорово можно подойти вот именно на угольки, которые вот там вот сейчас, прям вот с этого угла. Дадим жару. Слышно, как оно подсасывает. Да. И причем парадоксально, вот в этой печи, если, допустим, атмосферу я люблю управлять через колосник нижним горением, то вот отопительные печи я бы вообще вот в принципе верхним горением пробовал. И оно экономичнее гораздо, чем нижнее. Но при этом эта печь колосниковая, не подовая, и с помощью регулятора достаточно четко мы сейчас с вами видели картинку управления, то есть она достаточно герметична, несмотря на то, что она колосниковая. Да, да. Опять же, цельнолитой корпус. Единственное место, через которых там устанавливались питатели и систему литников, это через дно, но туда закладывается большая чугунная пластина толщиной 20 мм из чугуна. И садится она на герметик обязательно, и на болты, и на герметик. Вот сейчас огонь разгорелся. Сейчас она будет пыхать, забирать последний воздух. Многие уже привыкли к определенной магии горения. Естественно, мы сейчас попробуем вам показать все самые яркие, сочные моменты здесь на регулировках именно режима горения. Дрова дубовые позволяют достаточно хорошо управлять этой печкой. Вот, она, в принципе, и прижимается хорошо. И вот разогрелась. Кстати, ребята, при работе с такими печами обязательно запаситесь перчатками, потому что, как ни крути, ручки все равно в процессе работы нагреваются. При интенсивном режиме, да, обязательно. Если режим экономичный, то можно голыми руками управлять. Ну, после 5-6 часов топки. То наверное, голыми руками, да. Вот, как правило. Да и дрова подкидывать удобно. Удобнее в перчатках и безопаснее. Как? Спасение утопающих — дело рук самих утопающих. У этой печки достаточно высокие ножки. Скорее всего, это говорит о том, что температура под печкой не так велика будет. Во-первых, да, дно в печи вкладывается, это, ну, получается двойное дно, то есть дно колосниковое, потом зольный ящик, потом нижняя часть корпуса печи. Опять же, печь на дерево не устанавливаем, обязательно теплоизоляцию на пол в любом случае. Андрей, я знаю, что эту печку в этом году презентовали на выставке Акватерм. Да. Как быстро она появится уже в основной продаже и когда нам ждать ее, собственно говоря, в серийное производство? На полках она планировалась, что появится к весеннему отопительному сезону, но вход в сезон. Обстоятельства сложились таким образом, то что постараемся в августе это сделать к осеннему отопительному сезону, чтобы она уже была в магазинах, в том числе и в вашем. Ну, то есть можно говорить о том, что к зиме мы будем готовы и наши покупатели не замерзнут. Я уверен. Ну, это самое главное, пожалуй. Ребята, смотрите. Обязательно на наш сайт заходите, как только печка появится,
мы обязательно сделаем какую-то акцию в поддержку данного производителя, тем более компания Prometal является одним из законодателей мод на печном рынке с недавнего момента, ну как с недавнего, наверное, уже года 3-4. В этом году, получается, если начинать вот именно как запустились печи, мы долго-долго подходили к литью, учились лить по технологии ЛГМ. Мы, получается, были, ты правильно сказал, то, что первым были эволюция тепла. Они из хромистого чугуна начали лить по технологии ЛГМ. Мы, ну, честно, наверное... Ну, сугубо мое личное мнение, напишите в комментариях, если я не прав, но печь Бахта, сколько она была бестселлером? Ну, наверное, года 2, 100%, да она и сейчас, в принципе, является Нет, то, что это бестселлер, это факт, а она была единственной фактически. Ну, в таком формате, да, все печки, которые рядышком стояли, есть некоторые производители, мы не умаляем их заслуг ни в коем случае, но... То, что вышло на выходе, и то, как она полюбилась покупателям, то, насколько она управлялась в процессе эксплуатации, как она себя вела, какая загрузка, какая мощность, это, конечно, было, ну, топовым решением. И мне очень приятно видеть, что сейчас не остановилась компания Prometal там на определенной там модельке, а каждый год балует нас определенными новинками. И вот, пожалуйста, Maestro 2.0, шикарнейший камин, который, я уверен, просто заменит все импортные аналоги на полках любых печных магазинов. Да. Тем более сейчас в условиях определенного кризиса. И эта печка действительно достойна нашего внимания. Ребята, повторюсь, мы даже не использовали шиберную задвижку, которая находится на дымоходе. Кстати, она встроенная, насколько я вижу. Да. То есть, в принципе, печку вы можете перекрывать после того, как вы протопили, для того, чтобы лишнее тепло не уходило. И она отлично управляется именно с помощью регулировок. Герметичность — это, на мой взгляд, один из самых важных моментов, которые... А давай вот сейчас и заслоночки берем. Ну давайте придавим, да, ее. То есть прям максимально ограничим и тягу, и подачу. Вот сейчас начинает вот как раз таки пиролиз. И уходить в медленное горение. Но, ребята, вот как раз мы уже проговаривали этот момент. Естественно, есть подсос воздуха, потому что очень опасно, когда печка на 100% герметична, потому что может произойти внутри взрыв при там открытии дверки. И здесь производитель все равно оставил технологические отверстия для того, чтобы, ну, в ноль она не ушла и дым там не повалил через заслонки, к примеру, в помещении через закрытый шибер. Это такой хороший показатель того, что производитель заботится не только о там, качестве литья, дверках, но и о вас еще, о вашей безопасности. Ну, языки пламени еще облизывают заднюю стенку. Там зуб-отбойник еще у нас получается. В любом случае зуб-отбойник такой же, как на Maestro. То есть у нас пламя идет по бокам. То есть если чаще всего делает один оборот таким вот образом, у нас идет вдоль боковых стенок вот таким образом. И он работает. И потом, да, соответственно, в дымоход. Ну что ж, ребята, на этом я, пожалуй, завершу кратенький обзор на эту печку. Когда она только уже поступит в серийное производство, мы обязательно снимем ее на объектах, расскажем о ней более подробно, о внутрянке, конструктиве, как, что, зачем. В общем-то, пока что это тестовый образец, который нам посчастливилось поснимать. И большое спасибо Андрею за то, что мы, в общем-то, приехали и смогли показать вам, зрителям, горение, немножко рассказать про эту печку. Ждите с нетерпением. Лайк и подписка. Ждите новые интересные видео на моем канале. Всем пока.